Раз, блядь. Нет, он в октавку со мной должен петь. Ты не будешь со мной в октавку? Я не хочу петь вообще. Я не сыграю, что угодно. Тём, нахуй. В октаву. Давай. Давай. Пролетели дни, фокусы мои, странные для всех, обрели успех. И немало лет свой храня секрет, драматичный я предложил сюжет. Что ж, фокус и ложь, взрослые знают умы, все же для них тайны мои необъяснимы. Просят они нас обманим, чудо хотим видеть мы. Выхожу из тьмы. Под наложал мать. Ужаснется свет, лишь узнав о том, что подвохов нет. Что ж, фокус и ложь, взрослые знают умы, все же для них тайны моим необъяснимы. Просят они нас обманим, чудо хотим видеть мы. Выхожу из тьмы. Слышь, я тебя спросить хочу, Санёк, вот я когда пел последний припев, тебе это никого не напоминает? Не, когда вот это, вот это, сначала в одной октаве, потом в другой поднимаем. Вот это сначала в одной октаве, а потом в другой октаве вот это. Раз, восемь. Рот не дадут мне, да? Лёха? Давай, давай. Только не крути. Вот как оно. Раз, восемь. Громче сделай. Раз, еще чуть-чуть. Тут? Свое хочешь дать мне? Спасибо, чувак. Это сон увидел, как я на нее смотрел в коридоре. Что тут, братишка, прийти? Обида залита в груди, не можешь ни хавать, ни пить. Сука, не хочется жить. Дарил ее сока добра, валил ее сока бабла. Ты думаешь, ты она спокойно ладил дела. Скука потерянных дней,
Но я первый раз просто еще спаю ее только под этот. Неважно, давай что-нибудь. Да не, мне просто разыграться чуть-чуть голос, я ж болею сейчас. Вот. Леха принесет шнур, я буду от души вообще орать, нормально будет. Да не слышно сейчас будет. А? Это не уфаген. А, точно, это nothing else, да. Да ну ее, она конченая, она... Мне провод нужен, сейчас, он же обещал сейчас принести провод. Принесет. Что? Не получилось. Не получилось в шоу-бизнесе, попробую себя в порноиндустрии. Просто попробую. Чего личного? Что обычно пел? Да задрал, появится. И ты видишь, как это получается. Она плавится, когда ей кто-то нравится. Что поделать, она даже не стесняется. Не справится она, не справится. Она морочит голову и крутит яйца. Она не пропадает, но и не теряется. Что так звук убрал? Да совсем, просто красную еще выше сделай. Основной. Выше, громче. Во-во-во-во. И гитару чуть погромче. И ты видишь, как это получается. Она плавится, когда ей кто-то нравится. Что поделать, она даже не стесняется. Не исправится она. Блядь, ну хуёво, ну ты ж слышишь. Раз, раз, раз. Еще громче чуть-чуть микрофон. Ну это вообще не слышно гитару. Я и так гитарой долблю, чтобы она помимо микрофона. Нормально, она и не было никогда мониторов. Но я должна от стен, чтобы отражала, чтобы уже меня сдавливало просто со сцены. Куда ты идешь? Стой там. А это глухая какая-то. Дай свою, твоя звонкая. Ну да, да, я попробую. Ты же знаешь, это шоу. Какую? Ну вот этот. Я подошу к тебе с улыбкой и с аквалангом за плечами и представился тебе Кузьма Большие. Давай подпевай, ты слово будешь это подпевать. Опусти свой взгляд на яйца. Оцени размер огромный. Ни минуты не теряя, сказала я согласна. И привел тебя я в дом свой, а вернее сказать бунгало, где живешь 3 недели за умеренную плату. Молодец. Правда сильно там воняло, потому как ежедневно приходил туда пьяный, плевал маленько. Но вот эта атмосфера тебе сильно не смущала. Ты была под впечатлением от моих яиц огромных. Романтика, лирика. Ты стянула с меня плавки из тройного синтепона. Что мне мамочка когда-то привезла из Заполярья. А увидела не яйца, а увидела картофель. Что привязан был умело для создания эффекта. Позвони, Лёх. Набери ему, где он есть? Где этот Новиков?
Кто это? У кого провод? Блять. Ну так не делай. Ну, слышь, дай сыграй. Давай, играй. Блять, пест. Вообще, я не могу сработать. Молодой. Где третий? Вообще прибор. Он будет пить. А ты что? Помогай. А я тоже буду пить. Раз. Слава, слава. Слава, слава. Слава, слава. Слава, слава. Слава, слава. Слава, Раз. Чтобы со мной где-то теперь на другой полосе, если нужно вместе всем, пока увел домой. Недавно вроде бы на работе, а на охоте ты. Сварю самим собой чудак, ну давай дружить. Как-то надо жить, я жевать буду пить. Болеть, глотать, дрожать, кормить тепло чужим. Настроение держать на восьмом этаже. Знать бы хотя бы где ты, с кем ты. Тепло ли там я, на твоей планете. Слать бы тебе конверты, как агенты. Кубики, тогда прямиком никуда. Знать бы хотя бы где ты, как ты. Честно кормлю, когда поливаю кактус. Гости в Тибете, по парапету. Я не верю тебе, что тебя нету. Хочешь знать, как живу, отпустить эти тебу. Наберу и сотру, напишу и могу. Опять себе лучше, плохо плыву на плаву. Я назад не прошусь. Встречаешь рассвет, кто приходит во сне. Извини, но я нет, не вернуть этот бред. Вот опять этот бред, все спокойно, привет. Алло! Я там не вытягиваю. У тебя еще один враг. Привет. Привет, привет. Куда? Как? Какой для вокала, какой для гитары? Я тоже могу. Мне колдунья ко мне явилась в дом. Не в пору полнолунья, летним ясным днем. Обычно на рассвете я прихожу во сне. Но все не так на этот раз, она сказала мне. Устала с ненависти больной, безумие, темный страх. Ты держишь целый ад земной, как небо на плечах.
Любой из вас безумен в любви на войне. Но жизнь не звук, чтоб обрывать, она сказала мне. Там высоко нет никого, там так же одиноко, как и здесь. Там высоко обег облаков, погасшей много лет назад звездец. Пока ты жив, не умирай, на этот мир взгляни. У многих здесь душа мертва, они мертвы внутри. Но ходят и смеются, не зная, что их нет. Не торопи свой смертный час, она сказала мне. Там высоко нет никого, там так же одиноко, как и здесь. Там высоко бег облаков, погасшей много лет назад звездем. Бежать от жизни можно, от смерти никогда. Сама жизнь крылья сложит, и я вернусь сюда. Не ведьма, не колдунья явилась в дом ко мне, а летним днем испить воды зашла случайно смерть. Там высоко нет никого, там так же одиноко, как и здесь. Там высоко бег облаков, погасшей много лет назад звезды. Там высоко нет никого, там так же одиноко, как и здесь. Там высоко бег облаков, погасшей много лет назад звезды. Нет, да ладно, я лучше сам еще. Что? Что там? Не, может, она правду скажет, что типа можно. Ладно.